<гум> <Нет>. <гум> а можно с тобой не только познакомиться? Но меня зовут Виталика, тебе. Рита, Марина, там, Мирослава. Меня зовут Ира. О, Ирочка. А можно я тебе поцелую? Да не бойся, я зубы уже почистил. И не засос не бойся, обещаю. Виталик, иди в баню. В баню? Ну, только если с тобой. Давай, я тебе там хрошенечко пропарю. А знаешь, пошли. Только ты не против, я с подругой буду. Ты конечно, кто ж против своей мечты. Только давай прямо сейчас, чтобы я не передумал. Давай, встречаемся. На улиці в через час. Так я теж не один прийду. Я візьму свою сексуальність. Віталій, що куди це ти зібрався? Я йду в баню. А що вдома вже помітися нельзя? Не, ну, мама, ну ти ж знаєш, що у нас гарячої води вже скільки не було. Так я ж тобі як в кастрюльки нагрію. Спасибо. Ти в той кастрюльці уху із сільотки. А я потім ванної рибою пахну. Так що не тілочки, а коти за мною бігають. Пока. Здравствуй. А я иду в баню. <свес> <свес> то с собой Зачем? Ну, тебе же в бане надо будет мочалка. <свес> Привет, ты Виталик? Ну я что? Ну что? Пойдем в баню. Пареньки, в другой раз. Я жду друг твоего. Все правильно, Виталик. Ира, девушка, с которой ты в парке познакомился, моя сестра. попросила, чтобы я пришел, взял с собой друга. И мы тебе составили компанию, Чтоб тебе скучно не было. Так, э, мне цены интересны. А тебе что, слабо в мужской компании попариться, а? Ты что, не мужик, что ли, а? что ты я не мужик. Мне каждое утро кажут, что я мужик. Есть? Ну, хорошо, пойдем в баню. Там ты все нам расскажешь. Пойдем. Виталик, ты что, в одежде будешь париться? Ну, в бане же надо хорошенько пропотеть, так я решил, что ты наверняка. Ты что, стесняешься? Что я стесняюсь? Я просто не хочу, чтобы вы комплексовали. Ой, ну не заливай. Спорим на вязанку будников. <music> Ну и кто идет за бубликами? що Це ти з бані і без вічей. Що сперли, чи що? А я не з бані. Просто одного мужика тут, немов жена, з командировки вернулася. Прийшлося тікати прямо в чом було з балкона. О, ну, ти і камікадзе. Клас. В мене дома ванна таких же розмірів. А се я могу задержать дыхание под водой на 5 минут. Что? Так э, спорим на вязанку бублику. Спорим. Да. Даже там пять минут на дне без воздуха. Ага. Что бы не случилось там, а? Давай доставать. Ой. Тихо. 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 давай! А. Еще! А. А. Вот Виталька дает. Дыши, дыши, давай. Дыши. Ну и где? Что? Я спрошу, где мои буба. как тебе банька? Это инфокрасное излучение. И какая фигня? Сделай ты пожарчик. А, хочешь получше пропотеть? Да не, мы мне просто курочка плохо прижарить. Блин, Богдану, сегодня <говорит> ж пятница. Ну? Пятница, развратница. Давай что-нибудь отчудучим. Что? А пойдем в баню. Закажем мальчика <свят> и одуяжимся. Евгения, ну я кабаня, ну ты знаешь, мне, меня давление Давай тихо, мирно посидим перед телевизором, попьем чаю. Ну, хочешь мальчиков закажем? Не, ну, понятное дело. <свят> Ну и что тут надо рубить? А что надо делать? Залезать на вторую полку и париться. Так, в плацкартном вагоне в июле. а шапку и веник ты взял? Ну, понятное дело. <пух> <пух> что делаешь? Ой, шо? Ну все, вы, не бачите, как я тут потею? А вдруг придут тёлочки. Я не хочу оказаться в неловку ситуации. Виталий, а что ты здесь устроил? Ну раз мы уже в бане, то чё заодно не постирать? Шел, давайте. Да, давайте. Виталик, ну, может, все-таки пивка? Не-не, вы что? Луку полезнее. Идея. А давайте развлечемся, мужики. Давайте! Я знаю, где в женской бане дырка. Виталик, есть идея. Сейчас мы сбрасываемся І вызываем дівчонок. Ммм? Клас! Давай! Походу, в мене даже на одну ногу не вистачає. Ну що? господа, знакомьтесь, это Эльвира. Повелительница тьмы? Ну, в принципе, да. Она ночью такое вытворяет. Виталик, тебя ждет Эльвира в соседней комнате. Ну что, тебе три минуты хватит. Что? Та я можу заставити любу тілочку звиватися подо мною всю ночі. Ясно? Що? Вона теж спасибо мені не скаже. І почему? Потому що не зможе виговорити слова. Спорим на вязанку бубликов, що я їй доставлю таке удовольствие, що вона даже на ногах стоять не зможе. Спорим. А тебе подарочек. Веник для бани. Будешь париться. Евгения, ты что, с грузу съехала? Это же крупина. Вынесли в тело. А кто сказал, что на все а тело? Надо выборочно. На те места, которые хочешь увеличить. Обана, обана. Обана, обана. Обана, обана. Обана, обана. Привет, меня звать Виталик, а, а тебе сколько Уже можно. О. Слушай, а хочешь, я устрою тебе на нормальную работу? Будешь пустые бутылки принимать, да? В меня дядя контролируется эти бизнесы. Я должна с ним переспать? Ну, чего я сразу спать? Ты что, так сильно устаешь, Ну, я ж... Так, давай уже будем приступать. Я, звісно, предпочитаю, щоб все було по любві, але спор проіграти теж не можу. Да, да, іще. Іще. А, жалей мене. Іще. А, іще. А, іще. Я із тебе виб'ю цю любовку, можливість. Так, иди Веник, я ж тебя за ними посылал. Ну, там на переезде панду поездом сбила. Что мне говорить нашим клиентам? Думаю, что не поверят в этот бред. Майя пришел. З легким паром. А це, шо таке? О, шо, бачиш, шо? це що таке? Ти що, сама мене бачиш, це бублики. Опять спорив? Я вже не знаю, куди йдеть ці бублики. Скільки раз я тобі казала, якщо спориш, то на туалетну бумагу, на гречку, на масло. Всю, Іди мийся, лягай спати. Так а наша мені миться? я ж з бані, з мужиками був. Мой сын с мужиками в баню ходит. Нормальные мальчики ходят с телочками. Ну, поэтому я и чистый. Потому что если бы телочкой был, то э, некогда было бы помыться. И вообще, я могу не мыться два месяца. Спорим на вязанку бубликов? Я сейчас возьму ременюку и так попарю тебя за эти бублики. Все, все, все. Вот ты умеешь убаюкать. Спокойной ночи. Может, я, конечно, сейчас скажу глупость, но в следующей жизни я хочу быть березовым великом в женской бане.